Я предлагаю спеть из Пушкина «Дорожную». Золотухина найти. Золотухин. Владимир, давай. Давай, Валерий. Я, минуточку внимания, только прошу. Я хочу здесь выступить от имени театра Моссовета. 10 лет я оттуда сбежал, но от имени этого театра я поздравляю сегодня театр на Таганке. А где Шопен? Шопен! Ну иди поиграй. Иди, Шопен, сюда. Долго ли? Тихо! Не взялся. Вот здесь. Поехали. Я сейчас подключусь. Долго ли мне? Долго ли мне? Долго ли мне гулять на сцену? То в коляске, то в коляске, то верхом. То в кибитке, то в кибитке, то в карете. То в телеге, то пешком, не в наследственной берлоге, не с риторических могил, на большой мне знать дороги, умереть Господь судил. На большой, мне знать дороги, умереть Господь судил. На каменях под копытом, На горе под колесом. Или ворву водой размытым, под разобранным мостом. Или чума меня подцепит, или мороз окостерит, или мне в лоб шлагбаум влепит, или проворный навалит. Или мне в лоб шлагбаум влепит, Непроворный инвалид. То ли дело быть на месте, по Мясницкой разъезжать, О деревне, о невесте, На досуге помышлять. То ли дело рём хорома, но часом поутру чай. То ли дело, братцы, дома, ну пошел же погонять. То ли дело, братцы, дома, ну пошел же погонять.